Сегодняшним героем моего обзора будет магниторадиола Grundig RPC-350. Во второй половине 70-х у Grundig имелась большая линейка модульных магниторадиол, которые определяются шифром RPC, где R обозначает ресивер, P – проигрыватель винила, а C – проигрыватель компакт-кассет. В кассиверах модели RC100, 200 и 300 проигрыватель винила мог быть удален, а на его место могла быть установлена емкость с ложементами для кассет. В варианте радиолы RP300 на место проигрывателя компакт-кассет устанавливалась заглушка. Младшие модели R100 и 200 могли вообще поставляться без проигрывателей носителей музыки. Мне для ремонта досталась модель RPC-350, которая от младших моделей отличается не только техническими, но и функциональными характеристиками. В модуле ресивера имеется стрелочный указатель действующей частоты, что дает удобство при настройке фиксированных радиостанций в УКВ FM диапазоне. Селектор последних псевдосенсорный по моде тех лет. Основной канал ресивера в диапазоне УКВ, а также прочие диапазоны частот настраиваются посредством аналоговой шкалы. В качестве винилового проигрывателя применяется Dual 1237A. В качестве кассетника используется Grundig CN510. Прочие модели 300 серии могут отличаться не только цветом, но и модели применяемого винилового проигрывателя и кассетника. С точки зрения наших дней, функционально меня раздражает только применение DIN-разъемов разной распиновки. Быть может, это такая защита от дурака, но найти что-либо кроме DIN-5 сейчас крайне трудно. Обычно работоспособность устройств я проверяю через наушники, так как выход на них зачастую реализован напрямую с выхода конечного усилителя через сопротивление или делитель напряжения. Здесь же в качестве разъема для наушников использовался DIN-5 с центральным контактом. Удача мне улыбнулась, разъем был найден и переходник был спаян. С точки зрения ремонта меня раздражает необходимость снятия корпуса с рамы. Для этого без того нелегкое устройство необходимо каждый раз переворачивать. В связи с этим при обратной сборке тяжело соотнести отверстия рамы с крепежными отверстиями на корпусе. Достаточно необычно реализован механизм подачи питания на устройство. Если в других устройствах кнопка давила на выключатель напрямую или посредством длинной штанги, то здесь используется стальная леска, которая посредством двух промежуточных колес 2 раза меняет свое направление. Вполне вероятно, что это сделано с точки зрения МС, но почему так сложно? Самое первое включение я обычно делаю через лампочку, которая загорелась, что сигнализирует о высоком потреблении и вероятности короткого замыкания. Вынимаю виниловый проигрыватель и кассетник. Делаю повторное включение и наблюдаю за состоянием конечного усилителя через тепловизор. Выявляем высокий нагрев транзисторов T2004-3004. Температура последних за 2 минуты превышает 100 градусов. На этом месте я сделал паузу и выяснил на форумах, что данные транзисторы массово сгорают у многих пользователей под нагрузкой. В случае их пробоя на выходе появляется постоянная составляющая, есть вероятность спалить акустику. Отдельно надо отдать должное предыдущему владельцу, который с данным эффектом вероятно столкнулся и дополнил устройство системой отложенного замыкания выходных контактов усилителя, она же Soft Start, и вероятно защиты от постоянки. По схеме в качестве транзисторов T2004-3004 применялся BD517-5, который рассчитан на ток до 2 А и может рассеять мощность до 1 Вт без радиатора. Довольно быстро данные транзисторы сняли с производства и заменили на GPS A05 или MPS A05, обладающих меньшей нагрузочной способностью и способностью к охлаждению. На форумах предлагают заменить их на 2SC3597 или 2SD669A, как имеющие малую выходную емкость.
Последний я и установил вместе с радиатором. Новые транзисторы нагревались не выше 60 градусов. Важно отметить, что выводы транзисторов имеют иную распиновку, но у меня получилось вполне хорошо. Выставляем ток холостого хода, ориентируясь на падение напряжения около 30 мВт на выходных транзисторах. Уже после монтажа видео я задался вопросом, а можно ли продлить жизнь заводским транзисторам, если они еще живы. Оказалось, что проблема не нова, и на просторах интернета можно найти как самодельные варианты, так и варианты заводского исполнения. При включении тюнера в УКВ-диапазоне у меня не работала какая-либо настройка частоты. Не работал и селектор УКВ радиостанций. Как уже было сказано ранее, селектор тут псевдосенсорный. То есть спереди, рядом с каждым светодиодом, имеются два закругленных металлических контакта, один из которых соединен с корпусом, а второй запитывается через сопротивление 4,7 мегаом и 1 мегаом. Согласно мануалу на устройство, напряжение на сигнальном контакте должно быть равно 6,5 вольт в режиме ожидания и 5,2 вольта в режиме короткого замыкания через человеческий палец. Применяемое семейство микросхем SAS580-590 должно срабатывать при прохождении порога в 5,5 вольта. Напряжение на контактах U4-U7 соответствовало норме, в то время как на контактах U0-U3, принадлежащих микросхеме SAS580, напряжение почти отсутствовало. Микросхема SAS590 является ведомой, и без ведущей микросхемы SAS580 не работает. По тепловизору микросхема 580 тоже была холодной, из-за чего можно также сделать вывод о ее неисправности. Данная микросхема занимается подачей различного напряжения от 2,7 до 30 вольт на варикапы приемного каскада FM приемника, меняя их емкость, вследствие чего меняется резонансная частота колебательных контуров. На всякий случай была проверена работоспособность ресивера подачей напряжения от постороннего источника напряжения. Мне повезло, и микросхема нашлась на Авито. Впаиваем монтажные колодки и вставляем микросхемы. Ресивер заработал. Если микросхему найти не получится, то вывод резистора аналоговой шкалы можно подключить напрямую в тюнер. С кассетником CN510 начались проблемы еще на этапе его вытаскивания. Если присмотреться, то в верхней части корпуса имеются вмятины, которые оставил кто-то очень сильный. Кассетник удалось вынуть. Видно было, что его разбирали, но ремонт не увенчался успехом. Сразу был замечен плохой контакт питания в разъеме вторичной обмотки трансформатора. Оказалось, что он уже рвался, и там была накручена скрутка. Вытаскиваем и делаем напай. В ходе осмотра платы кассетника был выявлен конденсатор C803 с треснувшим корпусом. Естественно, он имел утечку, а потому меняем на новый. Если посмотреть на схему, то конденсатор C803 запитывается через резистор 1,5 кОм R803 от транзистора T801, который сидит на радиаторе. Так как транзистор T801 работал на повышенную нагрузку закороченного конденсатора, то все его тепло рассеивалось на радиаторе, вследствие чего корпус кассетника был очень горячим. Это и являлось причиной появления вмятин на корпусе. В качестве оффтопа хочу сказать следующее. Вы помните, как на форумах бывшего СССР
Все ругали армянские конденсаторы. Так вот, с конденсаторами Роя в пластиковом корпусе такая же история, только на немецких формах. Механизм самого кассетника весьма любопытный. Во всех ранее увиденных мною кассетниках тонвал и механизм прижимного ролика были жестко закреплены, и их соосность достигалась точностью параллельности и жесткостью фиксации элементов. В этом же кассетнике ось тонвала стоит на демпфере, а прижимной ролик подстраивается под тонвал. Весьма занимателен также колпачок головки звукоснимателя. Меняем приводные ремни. Длина основного пасека не более 140 мм в двойном сложении при толщине 1,2 мм. Длина пасека счетчика ленты 50 мм. Включаем кассетник, и ничего не работает. Оказалось, что кассетник по умолчанию питается от 127 вольт, а встроенный довольно хитрый селектор напряжения стоял на 220. Об этом же предупреждает и наклейка в ложементе магнита радиолы. Делаем повторное включение, и опять фиаско. На этот раз причиной являлась потерявшая свою прочность шестеренка. На производстве она была обработана смазкой, которая приводит к хрупкости пластика. Данная проблема носит массовый характер, и предприимчивый китаец уже наладил печать необходимых шестеренок. Заказанная деталь стала идеальной, и кассетник заработал. А я же ни одной не подхожу, ни вдоль не подхожу, ни поперек. Я просто так по улицам хожу, и ждет меня не пенсия, а срок. В качестве винилового проигрывателя используется полный автомат Dual 1237A с пасековым приводом, приводящимся в движение посредством 8-полюсного синхронного мотора. В силу возраста приводной ремень 270 мм в двойном сложении растрескался и требует замены. В устройстве имеется фиксатор диска, вероятно для предотвращения его выпадения при переворачивании. Вместо того, чтобы использовать шеллы типа SME, как у всех, в Dual придумали свои стандарты крепления головы на тонарме. В данной модели применяется держатель ТК-24, и к моему устройству он не прилагался. К счастью, на просторах интернета была найдена весьма неплохая 3D-модель, которая была распечатана и доработана напильником. В качестве скользящих контактов применяются контакты серии HU, которые приклеиваются к держателю посредством суперклея. Провода я брал уже готовые и припаял к ранее озвученным контактам. После высыхания клея необходимо выполнить подгонку контактов под ответную площадку, что весьма неудобно и с первого раза однозначно не получится. Следующая неисправность заключалась в отсутствии на рычаг запуска. К шлицевой отверткой снимаем декоративную накладку. Если присмотреться, то можно увидеть, что рычаг не фиксирует ось. В моем случае лопнула пластмасса.
Фиксируем правильное положение рычага и вынимаем вместе с осью. Капаем суперклей и зашлифовываем излишки. Собираем и тестируем. В процессе тестирования тонаром не хотел опускаться. Вероятно, загрязнился микролифт. Выполняем необходимые итерации по его демонтажу. Если нет смазки, то вполне вероятно достаточно просто протереть снаружи, так как на смазке оседает много пыли. Согласно инструкции, необходимо применять демпферную смазку с вязкостью 300 тысяч сантистоксов. Изначально у меня была только 250 тысяч, которую я и применил с полной разборкой узла, но потом заменил на 600 тысяч. Спустя какое-то время могу сказать, что попытка применения демпфирующей жидкости большей вязкостью была ошибкой. Лишь с 8-й попытки у меня получилось сделать как надо. В процессе окончательной сборки я обнаружил, что регулятор скорости слишком легко крутится и скорость никак не изменяется. Оказалось, что скорость мотора постоянна, а линейная скорость движения пасека регулируется посредством вариатора, чем-то схожего с автомобильным. Радиус приводного вала изменяется под действием конуса сверху. Величина утапливания последнего регулируется посредством двух пластиковых деталей, одна из которых имеет канавку разной глубины. Данный узел работает достаточно с большим усилием, в связи с чем мне пришлось применить два пасека длиной 60 мм в двойном сложении и шириной 1,5 мм. В части подсветки создателя радиолы можно только похвалить за использование разъемов, идентичных таковым в автомобильной промышленности. Вместо перегоревшей лампочки накаливания подсветки шкалы была заказана светодиодная. Тестирование лампочки от лабораторного БП выявило большое потребление лампочки, как и ее нагрев. Если посмотреть на плату, то можно увидеть по 4 резистора с каждой стороны, которые просто увеличивают ее потребление. Вероятно, это сделано для того, чтобы автомобиль думал, что у него установлена обычная лампочка VW5V. Спокойно выпаиваем балластные резисторы и радуемся уменьшению нагрева. Дополнительно были заменены токоограничивающие резисторы на 27 Ом, ограничивающие ток потребления светодиодов. Вместо них были впаяны сопротивления на 150 Ом, четверть ватта. Вследствие выполненных мероприятий
потребление и нагрев светодиодных модулей был уменьшено в несколько раз. Давай, доставай пластинку из конверта. Да. А вот, Ну ты ее нормально возьми. да, я не знаю. Я думаю, куда. Давай, клади сюда. О, получилось. Вот. Теперь смотри. Вот этот рычажок, его на себя. Сюда и Вот этот на себя поднимай. Нет. Вот рычажок. Вот поднимай его. Во. Ну, до упора, до конца. Во. Теперь хватай за вот этот хвостик и в любое место сюда двигай. О, видишь, закрутилось. Ага. Все. Теперь вот этот вот рычажок, который ты на себя дернула, вот можешь его опустить. Давай, опускай. Ты зачем хватаешься? Ты рычажок опускай. Не этот. Который вначале на себя дергала. Ну вот же. Вот, давай, от себя, давай. Непривязанного к дереву короля. Куда ты, тропинка, меня привела? Без милой принцессы мила. Ах, если бы славный король открыл бы мне к сердцу принцессы пароль. Я не боюсь никого, ничего. Уж я бы тогда совершил для него. Ведь я не боюсь никого, ничего. Я подвиг готов совершить для На этом все. Подписывайтесь, ставьте лайки. Низкой вам детонации и высоких децибелов сигнал-шум.